Всем огромнейший привет! С вами Приправа Клуб. Хотите, я научу вас готовить быстрые кексы? Если вы утвердительно кивнули головой, значит присоединяйтесь. Итак, берем глубокую емкость. Вбиваем яйцо. Добавляем сахар. Тщательно взбиваем миксером. Теперь берем столовую ложку кипятка и разводим пакетик растворимого кофе. Выливаем к сахару и яйцу. Теперь очередь молока и растительного масла. Все тщательно взбиваю еще разочек. Просеиваю муку и какао. И теперь наши кексы отправляем в микроволновку на 1,5-2 минуты. Время приготовления будет во многом зависеть от того, насколько мощная у вас микроволновка. Возможно, вам потребуется даже чуточку больше времени.